Всем привет! Меня зовут Андрей Мешков. Я являюсь бренд-менеджером по продуктам Microsoft компании SoftiCom. И в данном видеоролике я расскажу вам о новинке операционной системы Windows 11. А вообще в этом году исполняется 6 лет, как Microsoft представила операционную систему Windows 10, которая должна была стать последней операционной системой компании. А предполагалось, что дальнейшее развитие платформы станет постепенным, то есть вместо релиза последующих версий компания Microsoft планировала выпускать обновления ежегодные, в которых бы появлялись новые функции. Но что-то пошло не так, и 24 июня была представлена новейшая операционная система Windows 11. Это так называемое следующее поколение операционной системы Windows, релиз которой состоится осенью 2021 года. Сегодня я вам предлагаю немножко заглянуть за кулисы и рассмотреть основные новинки, да, улучшения, изменения и новые функции, которые получит эта операционная система. Прежде всего, то, вокруг чего ходило много слухов и разговоров, то есть системные требования, они немножко выросли по сравнению с Windows 10, то есть теперь, к примеру, требуется наличие оперативной памяти от 4 гигабайт, хотя Windows 10 было достаточно и 2 гигабайт свободного места на жестком диске теперь требуется от 64 гигабайт опять-таки windows 10 требовала что в районе 24 гигабайт то есть требования немножко подросли и самое обсуждаемый момент да то есть теперь требуется наличие в вашем компьютере теперь модуля причем версии 20 если коротко, то TPM-модуль – это отдельный процессор на материнской плате, который, собственно, содержит ключ для расшифровки вашей операционной системы. То есть тут надо пояснить, что, как правило, все новые компьютеры поддерживают функцию полной шифровки своих дисков. Это делается для большей безопасности, чтобы злоумышленники не проникали в ваш компьютер. Причем подразумевается самый прямой, что не есть физический взлом, к примеру, украли ваш компьютер, попытались установить туда свой диск с вирусом для того, чтобы разблокировать загрузочный диск. TPM модуль не даст этого сделать. В целом множество различных программ так или иначе прибегают к TPM для шифровки. Расшифровки это и почтовые клиенты, и браузеры, сетевые устройства и так далее. Поэтому собственно, Microsoft и рекомендует э, иметь в наличии данный модуль на вашей операционной системе, в вашей материнской плате. В целом, э, системные требования в остальном не изменились. И что очень важно, теперь Windows 11 будет поставляться только в 64-битном варианте. 32-битная версия наконец-то уже уходит в прошлое. Самый простой способ э, проверить, поддерживает ли ваш компьютер Windows 11 — это скачать специальное приложение компании Microsoft, которое так и называется, PC Health Check. Правда, не так давно Microsoft эту утилиту убрали со своего официального сайта и пообещали выпустить обновленную, более функциональную версию, исправить ошибки и так далее. Я думаю, в течение нескольких дней она будет снова доступна. Вы сможете вбить в поиски, найти эту утилиту и проверить, действительно ли, если вы не знаете, действительно ли установлен тот же TPE-модуль на вашей материнской плате и так далее. И давайте посмотрим, что же нового, чего нам ждать от данной операционной системы, что она принесла нового в, на наши компьютеры. Прежде всего, Windows 11 получил, получила новый дизайн, это и новое упрощенное меню «Пуск» исчезли живые плитки, на, им на смену пришел список приложений и недавно использованных файлов. Благодаря тесной интеграции с сервисом Microsoft 365, то есть все документы, которые вы редактируете в приложении Office на других устройствах, причем даже устройство, которое работает не только под управлением операционной системы Windows, будет отображаться здесь в списке как недавно открытые файлы. А значки панели задач, меню пуск были перемещены в центр панели задач, но при желании можно переместить обратно в левую часть панели задач, как это было раньше в той же операционной системе Windows 10. Да и в целом стоило бы отметить базовое оформление обновленное, то есть оно создано по правилам Material Design, выглядит довольно современно и комфортно для глаз, для длительной работы. Также была доработана темная тема, это режимы для чтения и так далее. Также в новой операционной системе разработчики из Microsoft решили доработать и поиск, чтобы он работал не только локально на системе, но и в облаке. В Windows 11 это реализовали следующим образом, то есть вводится запрос, пользователь может искать ключевое слово или фразу не по всем файлам не только по всем файлам, но и по приложениям, по документам, которые находятся даже в интернете. А более того, есть вкладка More, ну, типа больше, которая позволяет добавить опции для поиска и искать вплоть до электронной почты, папки, музыка, видео и так далее. То есть крайне удобная функция для активных пользователей, которые хотят быстро находить свой контент. А также в Windows 11 чат из приложения Microsoft Teams был напрямую интегрирован в панель задач. То есть пользователь может теперь мгновенно пообщаться со своими коллегами, с, либо с учениками, с родственниками. Аудио, видео, общение, текст, чаты, голосовые сообщения, видеосвязь. Все это можно делать в один клик прямо с панели задач Windows. То есть можно шарить свой экран, предоставлять доступ к удаленному рабочему столу. И неважно, на какой платформе, опять-таки, используется у вашего собеседника, это Android, iOS, Windows, поддерживаются все платформы. Microsoft Teams очень широко довольно известен как инструмент делового общения, и Microsoft хочет его сделать доступным для всех пользователей. Ну, видимо, потому что все-таки продукт Skype в последнее время довольно активно теряет свою популярность и постепенно уже уходит в прошлое, уступая дорогу новому инструменту Microsoft Teams. Также на панели задач Windows появилась отдельная кнопка виджетов, то есть данная функция напоминает скорее переименованную версию недавно анонсированного виджета «Новости интереса» из Windows 10. А вообще финальная версия Windows 11 будет поддерживать также виджеты и от сторонних разработчиков, что было еще в Windows в предыдущих версиях, потом почему-то отказались от этой опции, мне кажется, она довольно интересная. Ну, в итоге, мне кажется, благодаря данной интеграции, то есть данная функция станет полностью настраиваемой, а не просто какой-то витриной сервисов, инструментов Bing от компании Microsoft. Также стоит отметить и защиту данных пользователя, то есть, к примеру, уже на старте после установки Windows 11 можно мгновенно включить бэкап всех настроек операционной системы и всех пользовательских данных на облако OneDrive. Поддерживаются любые схемы шифрования, включая несимметричные AES-256, поэтому вы можете быть спокойны за сохранность ваших данных. Самая ожидаемая личная мной функция это умная группировка окон. Как это выглядит, вы сейчас можете видеть на анимации на слайде вкратце расскажу. Если Windows 11 предполагало все-таки наличие одного приложения на большом мониторе, то времена меняются, работы становится все больше, открытых окон становится все больше. И Windows 11 уже предполагает, что вы все-таки по умолчанию работаете с несколькими окнами, причем это даже больше двух, то есть два-три одновременно открытых окна. Microsoft стремится повысить производительность, то есть и улучшить так называемую функцию привязки окон, которая получила название Snap Assist. Также новая функция Snap Layouts позволяет быстро размещать приложение на экране, как это указано сейчас на слайде. То есть фактически вы просто наводите указатель мышки на кнопку окна «Развернуть» и вы легко сможете выбрать подходящий макет из предложенных, которые предложены операционной системой. Вот сейчас как раз демонстрируется 6 макетов. Также Windows 11 запоминает, где вы размещаете все свои приложения с помощью новой функции Snap Groups. Можно быстро щелкнуть один значок на панели задач, чтобы открыть группу привязанных приложений. А при изменении ориентации, к примеру, планшетного устройства, окна, которые были расположены рядом, будут автоматически накладываться друг для друга, друг на друга, что, как по мне, очень-очень удобно. Также в Windows 11 будет улучшена поддержка работы с несколькими мониторами с помощью новой функции стыковки и отсоединения. Опять-таки, как данная новая интересная функция выглядит, будет вживую, вы можете видеть сейчас на слайде на анимации. Так вот, когда вы отключаете дополнительный монитор, то окна, которые на нем отображались, будут свернуты. А при повторном подключении монитора к Windows, к примеру, да, автоматически вернутся окна в исходное положение на данном мониторе. То есть теперь отключая фактически второй монитор, приложения больше не будут перемещаться на оставшийся монитор, как это было ранее. То есть, ну, раньше это было очень-очень неудобно -очень реализовано, я сам с этим сталкивался, к примеру, рабочий стол сжимался, и то что было на рабочем столе на втором экране перемещалось на первый, теперь как бы можно уже этого избежать не остался без внимания разработчиков и новый пользовательский интерфейс инсталляции операционной системы, то есть новый этап установки, то есть новое оформление, новые инструменты, которые позволяют в процессе установки операционной системы добавить и вторую раскладку клавиатуры, настроить учетную запись, параметры конфиденциальности, то есть проверить доступные обновления, и при желании указать уже там, необходимую сферу применения компьютера. Ну, не знаю, это работа, бизнес, развлечения, игры, образование, творчество и так далее. То есть Там есть несколько готовых предустановок. Ну, Как-то э, выглядит, я а также старался изобразить э, на слайде с помощью таких э, миниатюр. Windows 11 сформирует профиль пользователя, уже будет подстраиваться под его инструменты, под, под его интересы и э, ну, адаптироваться под индивидуальные рекомендации при работе с компьютером. Единственный момент, что потребуется личная или корпоративная учетная запись Microsoft для установки. Также для установки операционной системы Windows 11 в данном, ну, на данном этапе говори, Microsoft заявляет, что потребуется обязательное подключение к интернету. Также, что важное изменение, привычный для Windows 10 пароль, да, который назначается в разделе администрирования счетных записей, в Windows 11 будет отсутствовать. То есть это все будет уже настраиваться немножко другим образом. Также в Windows 11 полностью обновили настройки, чтобы страницы не казались такими перегруженными. То есть был упрощен поиск. Теперь функция имеет единую... Система навигации в левой части окна. Категории остаются, как и прежде, но теперь присутствуют на каждой странице в настройках. То есть, как все это будет примерно выглядеть, вы можете видеть сейчас на слайде. Также был улучшен, улучшен макет страницы, то есть добавили новое прогрессивное раскрытие, которое позволяет скрывать расширение настройки, пока вы не захотите их просматривать. Ну, по аналогии с мобильными устройствами. Там это все также очень удобно, интересно реализовано. Это и iPhone, и Android устройства. Ну, радует, что Windows 11 также пошли по этому пути разработчики. Также Windows 11 был полностью переработан магазин приложений, так называемый Windows Store. Он получил обновленный дизайн, то есть в нем появились помимо приложений еще игры появятся, фильмы, телешоу, то есть вплоть до того, что обещается также быть, заявляется поддержка музыкальных стриминговых сервисов. Вообще Microsoft говорит о серьезном <coughs> ускорении работы полностью переработанной площадки для приложений, Похоже, что Microsoft все-таки признала, что предыдущий магазин был слишком медлительным и неудобным. И что очень-очень важно, меня обрадовало, в данном магазине, в новой операционной системе Windows 11, появится поддержка приложений для Android. Вообще, Microsoft работала на поддержку приложений для Android еще до релиза Windows 10, но проект почему-то был, к сожалению, свернут. А так вот, в Windows 11 вы сможете загружать приложение Android из Microsoft Store и запускать их на своем компьютере. Все это разрабатывается в партнерстве с компанией Amazon и с использованием технологии Intel Bridge Technology. Windows 11 уже сейчас превосходит предшественника своей операционной системы Windows 10 по скорости, Особенно это заметно на новых компьютерах, так как, к примеру, Windows 10 не всегда давала возможность воспользоваться всеми преимуществами быстрых SSD-дисков с NVMe-интерфейсом. Также там нету нативной поддержки PCI 4.0, портов Thunderbolt и так далее. То есть здесь Windows 11 все данные порты, быстрые SSD диски, они полнофункциональны сразу после запуска. То есть не требуется устанавливать какие-то дополнительные драйвера с дисков и так далее. Они уже нативно поддерживаются новой операционной системой, что очень, очень, очень радует. А также компания добавила поддержку технологии авто HDR, то есть которая улучшает качество картинки, да и графики в целом. Также Windows 11 научилась оптимизировать частоту обновления экранов ноутбуков, чтобы сохранять заряд аккумуляторов. Также в десятке для, ну, больше для личного использования эта функция будет актуальна, тем не менее. Была добавлена новая функция Dynamic Refresh Rate, то есть она корректирует частоту обновления дисплея в зависимости от рабочих процессов пользователя. Ну, к примеру, при статической работе, работа с текстом, например, документом, то есть Windows 11 уменьшает частоту развертки до стандартных 60 Гц, тем самым снижая энергопотребление мобильного устройства, к примеру. Ну, а в играх, в фильмах, то есть частота будет автоматически возрастать до 144 Гц, к примеру, если эту частоту поддерживает ваш монитор, тем самым ускоряя пользовательский опыт интерфейса. Также Windows 11 поддерживает новую опцию Direct Storage. Для, если у вас есть высокоскоростной SSD накопитель с вами NVMe интерфейсом, соответствующие драйверы, то на всех этих ПК, к примеру, игры будут загружаться сразу из системного хранилища сразу на видеокарту не нагружая процессор. Ну, в результате должны ускориться не только там загрузка игр, но и в целом трудоем какие-то программы, например, графические редакторы, AutoCAD, 3D Studio Max, Photoshop и так далее очень интересная функция. Что касается Windows 11 для бизнеса, то все редакции сохранятся. Это Windows 10 for enterprise professional редакции. Вообще Windows 11 была изначально задумана как полностью безопасная операционная система за счет новых встроенных технологий безопасности, к примеру, ну, которая образует некий, я бы сказал, даже стек безопасности, который можно назвать защита от чипа до облака. Windows 11 – это, мне кажется, такая первая операционная система, которая готова к, полностью готова к работе в режиме Zero Trust которая позволяет защитить данные и доступ к ним, к ним на различных устройствах. Вообще, Microsoft тесно работает с различными производителями аппаратного оборудования, производителей процессоров, центральных процессоров, для того, чтобы повысить базовый уровень безопасности и обеспечить потребность пользователя в защите в ситуации, ну, когда постоянно что-то меняется, да, различные… Появляются все новые и новые киберугрозы в новом таком гибридном что ли цифровом мире. А на сегодня уже более полутора миллиард устро... активных устройств используют предустановленную систему Windows 10. Microsoft конечно же этим гордится, что так много людей выбирают данную операционную систему. Так вот, пока идет плавный такой постепенно переход на новую Windows 11, Microsoft гарантирует, что будет продолжать поддерживать Windows 10. Более того, во второй половине этого года, то есть будет выпущено новое обновление для Windows 10 с новыми функциями для гибридной работы, это и универсальная печать, и усовершенствование функции управления развертыванием, то есть будет добавлено всеми есть такая востребованная любимая опция Windows Autopilot, которая была доступна только в операционных системах Windows по подписке. Также Microsoft сообщает, что улучшит процедуру обновления в новой операционной системе Windows 11. И данные обновления будут теперь на 40-50% меньше и будут устанавливаться гораздо быстрее в фоновом режиме. Также из таких интересных новинок, да, то есть компания Microsoft решила все же перейти на схему с одним крупным обновлением в год для для новой операционной системы Windows 11. Я думаю, вы помните, что Windows 10 изначально задумывалась, да, выпускалась по два крупных обновления в год, но данная стратегия приводила к серьезным сбоям и ошибкам. И теперь Microsoft использует одно крупное обновление в год, как это делают, в принципе, конкуренты. Android от Google, MacOS, iOS, iPad, iOS от Apple. Все данные операционной системы также получают одно крупное такое обновление в год. И мне кажется, это такая довольно правильная стратегия. Подведя итог, да, когда же я смогу потрогать, да, воспользоваться всеми данными функциями, либо на своем личном компьютере, либо в компании. Так вот, релиз Windows 11 ожидается в октябре 2021 года. А с 1 января 2022 года Microsoft анонсировал, что стартует возможность бесплатного обновления с Windows 10 до Windows 11 в течение календарного года. То есть ну, вплоть до конца, до 31 декабря 2022 года вы сможете обновить свою лицензию с Windows 10 до Windows 11. Будет ли возможность обновиться напрямую с устаревших операционных систем Windows 7 или и Windows 8.1 пока не было так прямо озвучено. Скорее всего, таким пользователям будет предложено сначала все-таки произвести обновление до Windows 10, а уже потом до 11 версии, так как все-таки очень отличается архитектура за столько лет, операционная система потерпела значительное изменение. Также Microsoft недавно анонсировали, что откатиться с Windows 11 на Windows 10, если вам вдруг что-то не понравилось, можно будет только в течение 10 дней, тогда вы полностью сохраните все данные. После этого Microsoft все-таки советует уже производить чистую установку, если вы там захотели, к примеру, вернуться на Windows 10 например там через два месяца но ну, важно помнить что чистую установку необходимо делать только после того как но ну, убедитесь что вы сделали резервную копию всех ваших данных подводя итог windows 11 отлично мне понравилось это и свежий интерфейс это и улучшенная визуализация то есть доработанное меню все это делает свое конечно же дело Хоть данная операционная система пока что, по крайней мере, и не ощущается как полностью новая операционная система. Это скорее такое очень-очень крупное обновление для Windows 10. То есть более современный интерфейс, доработанная темная тема. Мне кажется, Windows 11 чем-то так похоже. Нечто среднее между MacOS и Ubuntu. То есть, ну, пока что... Э -э... Microsoft сконцентрировалась только на, ну, на небольших таких улучшениях, которые позволят работать э, быстрее и эффективнее. Но в будущем, повторюсь, Windows 11 будет также получать довольно крупные обновления раз в год, и я думаю, там, через несколько лет мы увидим такие существенные новые функции, которые там, десятка уже не получат. Для тех, кто не хочет ждать осени и уже сейчас хочет прикоснуться к будущему, есть специальная программа предварительной оценки Windows. То есть вы сможете совершенно бесплатно в данной программе зарегистрироваться, перейдя по ссылке, которая указана на экране, и установить тестовую сборку новой операционной системы. Недавно, буквально там, неделю назад, была выпущена первая тестовая сборка. Буквально вчера, там, позавчера появилась вторая тестовая сборка для разработчиков, но не судите по ней строго, то есть данная операционная система, повторюсь, релиз в октябре и она пока что еще будет дорабатываться, поэтому пред... пробуйте скачивайте, тестируйте, предлагаю там, набраться терпения и наблюдать там, за давне... дальнейшим развитием новой операционной системы. Я уверен, до осени, до осеннего релиза нам покажут еще много чего интересного и полезного. Интересно узнать, что думаете вы о новой операционной системе Windows 11. Наши контакты вы видите сейчас на слайде, на экране. Если у вас остались вопросы по новой операционной системе Windows 11, просьба пишите, звоните, обращайтесь к нам. С радостью поможем, расскажем и продемонстрируем. Коллеги, на этом все. Надеюсь, было вам интересно и полезно. До скорых встреч в эфире. Всем хорошего дня.